Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу. Нужно поскорее найти выход. Проклятие. Что за шум? Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Нет! Что за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Твою же!
за черт? А? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Проклятие. Ты что там шумишь? Нужно запереть его, когда он зайдет в комнату. Долбаный компрессор. Давай. А ну живо, открыла дверь! Нужно сваливать отсюда, пока он не выбил дверь. Думай быстрее.